Новий конструктор від компанії Metal Time. Це теж мрія. Тась виглядає коробочка. Наступний приз це реальна зібрана мрія. Всі детальки рухаються, і це таке дивовижне видовище. Часи пустіть. Всім привіт! І слава Україні! Я Дмитро Антонов, і ви на моєму каналі канал Авіаційний. Сьогодні несподівано до мене завітав Олександр. Він говорить, що є про що поговорити, розповісти про минуле, може про сучасне, може про майбутнє. Так що дивимось і слухаємо Олександра. Добрий день, почитателі каналу Дмитрія. Посмотрел ваши отзывы о том, что мы говорили с Димой раньше тут, и решил ответить. Хотя я и говорил, что будем отвечать и рассказывать веселые истории после победы, но некоторые вещи меня немножко затронули, и хотел ответить сразу, не дожидаясь победы нашей. Ну, был такой вопрос, вернее, не вопрос, укор о том, что как ты можешь обгаживать великую страну. Но я вам хочу сказать, что великая страна сама себя обгадила, так что дальше некуда. Даже включаясь э, после захвата Гастомеля, вы не знаете таких вещей, что э, стоял у нас Руслан э, на доработках, стоял в ангаре, и когда захватили доблестные десантники Гастомель, вот э, под полом Руслана есть... Э, пространство, типа как раньше это назывался проспект Антонова, но согнувшись можно от носа самолета дойти до хвоста. И вот два люка есть, один спереди, другой сзади. Так вот, когда захватили Гастомель, доблестные десантники начали греться, сжечь костры в середине Руслана и, извините, гадить в эти люки. Нагадили так, что до самого верха. Были эквилибристы, которые нагадили даже в двигатель Руслана, понимаете или нет? Так что говорить, кто где гадит, извините, это просто пришли люди, которые сами обгадили свою страну и начали обгаживать нашу. Это один вопрос, который был. Там. Другой вопрос. По поводу, ну-ну, где хорошие русские. Извините, но. Какие претензии могут быть сейчас, допустим, к той же Алле Пугачевой, или к тому же Галкину, или к тому же Макаревичу, или к ребятам, которые воюют сейчас в добровольческом корпусе, в российском. Они воюют там, за Украину, и что? Это что, плохие русские? Я не сказал, что все русские хорошие. Я сказал, что есть среди них хорошие люди. Вот. Есть, конечно, и ублюдки, такие как взять того же Соловьева. Вы знаете, Соловьева, извините, к классику можно обратиться, к Ильфу и Петрову, которые в «Золотом теленке», когда поймали вечного жида. Он говорит, как, какой же меня убить нельзя, говорит, я вечный жид. Ну, подошел петлю и пристрелил его. Так вот Киселев себя считает, что он вечный жид. Такого быть не будет, понимаете или нет. Вот. Это Второй вопрос. Ну, тоже, говорит, разбили вы Мрию. Понимаете, если бы не было россиян здесь, то Мрия бы не была разбита. Она была бы так, как она есть, не знает, кто разбил. Война шла, просто артиллерия работала. Кто куда попал, никто не знает. Но это же из-за чего произошло? Из-за того, что захватили нашу территорию. Понимаете? Это тоже глупость. Потом по поводу, что авиацию, когда я говорил, что можно жить как людям, а теперь мне пишут в укор о том, что нужно набить кишку, а авиацию не нужно. Так можно посмотреть, и те же американцы живут как люди и строят прекрасные самолеты. Одно другому не мешает, понимаете, о чем я говорил. Вот так. А то, что творят россияне, которые они у нас, они за все ответят, я думаю. И нужно обязательно наказать. И наказать нельзя прощать. Прощать нельзя. Каждый человек за свое преступление должен ответить. Если человека от, ему простят, он будет делать то же самое. Вот у того же Достоевского в, в идиоте есть э, описание человека, который приговорен к смертной казни, вот он сидит и ждет, что его убьют, а потом думает... Боже, как я жил, что я творил, я пил, гулял там, воровал, а если бы мне дали, вернули эту жизнь обратно, я бы просто жил совсем по-другому, я бы изучал языки, делал бы добрые дела, и вот, и тут раз, и его простили, и что он делает? Он продолжает делать то же самое, поэтому за любое преступление должно быть наказание, без наказания ничего не, не получится. И вот летая 30 лет сейчас за границу, я начал смотреть, как развиваются страны. Китай. Мы приезжали в Китай, когда они прилетали 30 лет назад. Они ездили на велосипедах и в синих костюмах, таких, ну, типа, я не знаю, как ХБ. А сейчас посмотрите. Говорили Шанхай. Как выглядит сейчас Шанхай? Это просто чудо света, одно из чудес света. Также Эмираты. 30 лет назад мы начали туда летать. Один, как назывался, паровозик в шарже, в песке. И ну, буквально там пару кварталов, а сейчас что творится? Дубай шаржи, ну попробуйте, у них работает полиция, работает наказание. Если ты там срубишь пальму, тебя просто-напросто казнят. А у нас все это проходит Легко и просто людей отпускают. В Китае у них каждое воскресенье казнят людей за то, что они воруют. Просто так они не казнят никого. Тот, кто заслужил, тот. И у них теперь есть порядок. Вот. А так добиться чего-то. И я знаю, что я... это не обязательно где-то. В России, у нас тоже на Украине сейчас полно, как говорят, сказали: почему ты говоришь на Украине? Есть и у нас и на Украине, и в Украине. В Украине тоже полно воров. Полно тех, которые развор разворовывают сейчас ту же гуманитарную помощь. Воруют все эти коррупционеры и прочее. Они, они на Украине. Они сосут кровь из этой Украины. Есть и в Украине, которые как бычий цепень сосут. Всякие судьи, прокуроры, которые остались еще с времен Януковича. Так что вот. Есть и так, есть и так, и вы, и на. И главное, я считаю, сейчас, это сколотить свою нацию и победить, а не между собой гыркаться, понимаете? За границей люди нас понимают лучше, чем мы себя внутри здесь Украины. Вот у меня пример, я сейчас, вот мы летаем, вы сами понимаете, что мы здесь занимаемся тем, что помогаем нашей армии и прочее. Вот был случай, когда из Финляндии мы везли тоже груз для нашей армии, и подошел парень и говорит, я очень рад о том, что я помогаю вам, Украине, потому что мой дедушка еще воевал с Россией, и поэтому чуть ли не со слезами, а ведь я вот рад вам помочь, и все это. А потом, когда я ехал на ротацию, болела нога, чемодан тяжелый, и попросил водителя автобуса нашего, говорю, притормози, пожалуйста, я буду внизу стоять э, вот прямо вот буквально с того места, где была остановка, через километр притормози, я выйду. Он сказал, нет, этого делать нельзя, потому что у меня есть инструкция. Я ему сказал, если бы мы все по инструкции работали, то, наверное, уже российский флаг над Крещатиком был. Поэтому вот такие вещи. Есть разные люди. Есть хорошие в России, есть хорошие в, Укра... на... в Украине. Ну, на Украине нет хороших, есть в Украине хорошие. Вот. А есть и гады, и с одной, и с другой стороны. Вот так я хотел, просто немножко меня задели, я не хотел об этом говорить до окончания победы, потом рассказывать веселые истории, понимаете. А не получается. Спасибо, до свидания. Я думаю, что скоро встретимся. Дякую, Олександре. Це думка Олександра, він має право на це, а вже ж і ніхто не буде йому заперечувати в цьому. І ви також продовжуєте писати коментарі, висловлюєте свою думку. І ми будемо спілкуватися, знаходити консенсус і йти разом до перемоги. Так що йдемо до перемоги і не перемикаємось, бо обов'язково далі буде. До побачення!